сука, блядь, нахуй! Ублюдок, блядь! Пидорас, блядь! Спокойно. Ох, нихера. Авария. В моих глазах прямо. Большой ремонт. Живет у нас в 109-й квартире женщина одинокая, Татьяна Ивановна. Глаза, талия, ну и все остальное. Занесло его. На рельсах, дурак. Так а ты по рельсам тоже часто Я ездишь? же потихоньку, он на скорости. Да ну никак не надо. Она ж совсем недавно в квартиру ехала. Ремонтом толком... Еблан, блядь, ненормальный! Ой, ёб твою мать. Охренеть! Бабушка, пидорас, ебаный. Кто?
Иначе надо платить应该是7月8号。哦，撞到了！哦哦哦哦，撞到！И на красный. Давай, давай, чувак. Пока бежал. Капец. Не, ну блин. И, собственно, по его инициативе был в свое время принят закон о школьной форме. Да, каждый регион могут определять ее самостоятельно, но тем не менее, вот Да ты, блядь! всякие атрибутики от этой школьной формы отрезаны. У нас есть... Ай ё! 掉家没了。